Всем привет! Сегодня я вышел погулять по нашему новосибирскому дендропарку, отдохнуть от городского шума, послушать, как птички поют, может быть, поснимать, если какие-то красивые птички попадутся. Пока вот хожу, одних синичек только вижу. В парке красиво уже так, весной пахнет. Вот она, белочка попалась, красавица какая. А вот дятел на дереве. Поближе приблизим его. Вот еще один. Их пара здесь. На этом я с вами прощаюсь. Всего хорошего, до свидания. Подписывайтесь на мой канал. Смотрите видео про природу.